Месяц назад общался в телограмме о том, что можно заплатить от 300 до 500 долларов за подпал шкафа. Взял литровую балсанку, налил туда бензина. Взял с собой зажигалку, сходил до этого ночью. Сейчас я двух сходил к лилейному шкафу, как объяснили. Облил его бензином, подпалил и ушел. Пришла оплата на в районе в эфире, в районе 400 долларов. Дим, находится есть еще? В конструктивном поединении с запалом.